Здравствуйте, друзья! С вами Константин Глазунов, Куснинский завод деревообрабатывающего оборудования. Сегодня мы посмотрим, на что способен станок УПТ-250М. Мы попробуем самое короткое бревно, мы попробуем самое длинное бревно, мы попробуем толстое бревно, мы попробуем тонкое бревно. Как пилить бревна сложной кривизны, конусности, с сучками, вы можете посмотреть в другом видео, мы уже снимали, ссылочка вот здесь будет сейчас. Сегодня мы попробуем именно возможности станка. Поехали! Это самое длинное бревно. Кладем бревно на 200, но максимальный съем фрез будет у нас сейчас. Что ж, подведем итог. Сегодня мы сделали максимально возможный съем. Мы сегодня сделали самую длинную доску, мы сегодня сделали самую короткую доску, мы сегодня сделали самую узкую доску. На этом все. С вами был Константин Глазунов, Куснинский завод деревообрабатывающего оборудования. Ставьте лайк, подписка, колокольчик, ну вы сами все знаете. Всем удачи в делах!